И мы будем проходить в самолете. Давайте хард. Хардмод. Yes. Кто убил? Окно! Только тут. Трассу. Невозможно пройти супер хард. Да я его в первый попытке прошел. Нереально невозможно. Вообще. Как-то. Все такое. Ну, почему здесь? Давайте рукой. Так, это драйв. Хотите ко мне в комментарии. Так. Где я поверх? В странном месте. Можно там, если вы хотите в Death Trails, то напишите Death Trails. В Death Trails все за отправление. Может там бежать. Побежали. Нагрудник говно. Это. Нет, не нужно. Не нужно. А вот это мусор тоже не нужно. Справляем. После заберет, это выкинуть. Все, забрали. Свет, свет, свет. Ёскирный бай-бай. Так. Моя сестра, когда мы играли с ней в Death Trails, мы делали вот так. Чтобы зомби не проходили в вагон. Мы были в безопасности. А так не пройти? Да, не пройти. Ну, собственно, не прыгал, вы не прыгали. Надо сделать вот так. Тогда зомби ни в жизни не пройдут. Заправляю. Ого, почти 100 литров.
Погнали на телеге. Всем пока, друзья. Я уезжаю от вас. Только я не уезжаю. Но если вы подпишитесь на канал, ставьте лайки, и мы продолжаем зимний бой. Сейчас добьем. Почти 1000 километров. Ура! Что мы делаем? Мы будем тратить топливо. Это кто? Мустанга! Это то. Где это Мустанга? Верный код глюк. Все пока с вами был Андрей, и все пока-пока.